Приветствую вас на канале TechRevizor. Давайте посмотрим на лучшие мониторы, которые можно рассмотреть к покупке, если ваш главный критерий — диагональ 27 дюймов. Собрал 10 разных моделей с разным функционалом. Разбил их на две категории по 5 вариантов в каждой. Топ для работы и топ для игр. Получился как бы рейтинг в рейтинге, но не суть. Важно, чтобы вам было удобнее выбрать для себя подходящий монитор независимо от бюджета, задач и функционала. Поэтому рейтинг состоит не только из флагманов. Среди мониторов я уделил внимание еще бюджетным и среднебюджетным моделям. В общем, постарался сделать рейтинг как можно более гибким, чтобы и геймеры, и работяги, и офисные клерки, и даже киберкотлеты смогли найти себе хотя бы 1-2 подходящих монитора. Прежде чем продолжить, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропускать выход новых обзоров. Ну а теперь приступим. Начну с лучших моделей для работы. На 5-е место я поставил Xiaomi Mi Desktop Monitor. Бюджетный и простой монитор, который создан для выполнения самых базовых рабочих задач, хотя выглядит при этом, как по мне, солидно. Нет каких-то толстых рамок, стрёмной глянцевой ножки, толстенного корпуса. Все минималистично, аккуратно. Конечно, функционал минимум. Ножка эта максимум наклоняется, никаких регулировок больше нет. Но сам факт, что базовый офисный монитор выглядит современно, почему и работать за таким в разы приятнее. При этом и картинка глаза не утомляет. Да, настораживает только один нюанс. Разрешение Full HD, которое натянули на 27 дюймов. Но конкретно у этой модели нет проблем с зернистостью и плотностью пикселей. Картинка, само собой, не такая четкая и детализированная, но работать это никак не мешает. Голова по итогу не болит, в глазах не рябит. Цветопередача тоже на уровне. IPS-матрица все-таки. Тут и углы обзора хорошие, и цветовой охват достаточно широкий, 8 бит. Поэтому жаловаться на тусклое изображение, скудные цвета уж точно не придется. Наоборот, приятная для глаз частота обновления экрана 75 Гц. Хотя, казалось бы, между 60 и 75 разница минимальна. Но после стольких лет, проведенных за монитором 60 Гц, даже 75 выглядит плавнее и приятнее. Листать ту же таблицу в Excel, какой-нибудь документ или даже браузер все равно непривычно первое время. Из разъемов подключения у этого монитора только один HDMI и VGA. Само собой, о каких-то дополнительных тут мечтать не приходится, но для минимальной комфортной работы в один монитор и этого вполне достаточно. Ну, а если с Xiaomi у вас отношения не сложились, взгляните на Samsung S27R350 FHI. Он, по сути, точно такой же, но не китайской, а корейской разработки, если это кому-то важно. Все-таки Samsung для кого-то авторитетнее. В целом, на 27 дюймов приходится все то же Full HD разрешение. Не все заценят такой расклад, так как на близком расстоянии могут быть видны пиксели. Но это не настолько критично, чтобы полностью отказаться от монитора. Все-таки инженеры Samsung тоже понимали, что делают. Поэтому сделали как можно более четкую картинку, к которой быстро привыкаешь без каких-либо последствий. За качество изображения в ответе IPS-матрица. Картинка хорошая, яркая и все такое. Ну а если смотреть по черному или белому цвету, можно заметить, как они буквально растворяются у краев монитора и превращаются скорее в серые тона. Тут уж ничего не поделаешь, придется или смириться, или повысить планку бюджета. Но если вы не какой-то искушенный юзер, который перепробовал кучу разных моделей вплоть до профессиональных, не скажу, что вам это будет как-то мешать работать, так как глаза это вообще не бросается. По внешности могу сразу выделить подставку. Большевато и требует хотя бы 20 см стола. При этом из регулировок ничего нам не предлагают. Ну, кроме наклона, конечно. Сам по себе моник не изогнутый. Сзади есть разъемы только для подключения HDMI и VGA. Вот такой скудный набор возможностей и функций. Да, со своими нюансами и недостатками. Бюджетный сегмент, он такой, требует компромиссов. Третье место занял более интересный монитор Acer V277U. Относительно прошлых двух моделей он прибавил стоимости процентов так 40-50. Но это все еще не делает Acer каким-то премиальным монитором. По-прежнему бюджетный сегмент, но с более проработанной картинкой. Все изменение заключается в разрешении. Тут уже можно выставить полноценное 2К. И для 27 дюймов, я считаю, это идеальный показатель, ни меньше, ни больше. Тем более для наших задач, где какое-нибудь 4К уж точно не уперлось. Поэтому изображение на этом мониторе получается реально точное и детализированное. Можно и не париться ни о какой зернистости и недостаточной плотности пикселей. Уточню только один момент. Чтобы выставить разрешение именно 2560 на 1440 пикселей, монитор нужно подключать под DisplayPort. По HDMI доступно
доступна максимум Full HD. Часто вижу, что люди сталкиваются с подобным недопониманием. Это же касается и частоты обновления. Монитор выдает все те же 75 Гц, но по той же причине не у всех получается выставить те параметры, за которые заплатили. На задней панели есть еще один HDMI и один VGA разъем, поэтому не перепутайте. В общем, складывается качественная картинка. Особенно заметен апгрейд после какого-нибудь монитора на 24 дюйма с Full HD разрешением. Светопередачи проблем никаких. Внутри стоит неплохая IPS-матрица с хорошими углами обзора, контрастными цветами и широким диапазоном оттенков. Единственный недостаток, как и у прошлых других, засветы. Видно их только в темноте на черном фоне при максимальной яркости, поэтому проблема это или нет, смотрите сами. Лично я в обычном использовании их просто не замечаю. Вторая строчка топа за AOC Q27T1. Это продукт около флагманского уровня. Выделяется и сам дизайн. Ножку сделали действительно интересной. Создается ощущение, что монитор как бы парит над столом. Но все это в минус функциональности. Не знаю, как вам, но лично мне бы зашла регулировка по высоте углу поворота. Здесь же нам дали возможность только наклонять его, поэтому критичный этот момент для вас или можно пережить, решайте сами. Но больше всего порадовала матрица. На первый взгляд это очередная 8-битная IPS с 2К разрешением, ничем не отличающаяся от прошлых мониторов. Но по результатам тестов именно она обошла всех по точности цветопередачи, цветовому охвату и насыщенности. Поэтому именно этот монитор я могу порекомендовать дизайнерам, монтажерам и всем, кто имеет дело с цветами. Хотя, конечно, если вы работаете в таблицах, браузере, пишете код и так далее, этот монитор точно так же оправдает свои деньги. Поэтому отказываться от покупки не стоит в любом случае. Здесь над калибровкой производитель реально заморочился. Также есть Flicker Free и FreeSync. Первый не дает глазам уставать от мерцания. Вполне приемлемая в рабочих процессах технология. А вот второй больше для геймеров. Его задача устранять разрывы кадров и делать картинку плавной и сглаженной. Не назвал бы этот монитор игровым, но на всякий случай AOC даже предусмотрели игровой режим с отдельными настройками. Мало ли, если человек любит свободное от работы время разгружать голову в играх, не покупать же для этого отдельный монитор. Но лично мне бы все равно не хватило. Например, той же герцовки. 75, ну, совсем слабенько. Поэтому на первое место я поставил Huawei MateView GT XW CBA. И вот его дисплей поддерживает частоту обновления 165 Гц, а вместе с 2К разрешением получается реально крутой универсальный монитор для работы и для игр, лишь бы комп вытянул, а в остальном одно удовольствие. Картинка получается приятной по цветам, плавной, яркой. И это несмотря на то, что здесь у нас VA-матрица, которая вроде как не имеет никакой насыщенности и цветопередачи. Но без недостатков все-таки не обходится, есть засветы. Их видно и от этого не избавиться. Также есть претензии к глубине черного, не такой уж он и глубокий, как бывает на топовых мониторах с VA-матрицами. Хотя не стоит забывать, что это все-таки не топовая модель. Она по цене получается даже дешевле прошлого AOC. Но цветопередачу действительно можно похвалить. С завода все параметры откалиброваны хорошо. Если вы не какой-нибудь эстет, который ко всему подходит с линейкой, то и заморочек никаких не будет. Монитор отлично закрывает любую задачу. Как я уже и сказал, обычный пользователь, которому монитор нужен для работы, иногда для игр, ленты в соцсетях и фильмов, точно заценит картинку. Особенно такую плавную, да еще и изогнутую. И глаза, и голова болеть не будут от продолжительного использования. А здесь еще и HDR поддерживается. Так вообще добавляется еще больше контрастности, насыщенности и натуральности. Если говорить о дизайне, то опять же, безрамочность, подставка регулируется по высоте, надежно удерживает монитор на столе. Даже код при желании не скинет. На такой модели заканчиваю подборку рабочих вариантов. Теперь давайте посмотрим, какие модели я подобрал в игровой категории. Теперь рассмотрим модели, которые подойдут для геймеров. Здесь пятое место занимает Acer Nitro VG270S. По сути, это монитор для геймеров-любителей. Он не оснащен какими-то серьезными замороченными функциями и регулировками. Все легко, понятно и плюс к тому бюджетно. Поэтому за практически минимальную сумму вы получаете минимум необходимого для хорошего гейминга. Для этого монитор поддерживает частоту обновления экранов 165 Гц. При подключении по DisplayPort, само собой. То есть плавностью вы обеспечены. Главное, чтобы ПК вытянул. Хотя для этого не нужно иметь какое-то незаурядное железо. Разрешение у монитора выставляем максимум на Full HD. Конечно, с одной стороны минус, так как четкость все равно не такая, как при 2К. С другой стороны, вам не нужно капитально апгрейдить комп. 165 FPS на Full HD можно выжать из многих более-менее современных сборок. К 2К уже требований побольше. Хотя ситуация у каждого индивидуальная. Но для перестраховки здесь есть FreeSync, который, если что, сгладит нестабильный фреймрейт и сделает картинку плавнее.
В остальном что-то особенно выделить не могу. Здесь стоит простая IPS-матрица, которая хоть и имеет типичные недостатки в виде засветов по краям, но еще и выдает классную насыщенную картинку без шлейфов с сочными цветами. Также есть возможность помучить HDR, чтобы добавить еще реалистичности в играх, в фильмах. Но заранее скажу, что вау результата это не даст, если только хуже не сделает. Этот монитор совсем не для HDR-контента. Но это не самое страшное, тем более за такую цену другого я и не ожидал. На четвертое место я поставил Xiaomi Redmi X27G. Не то чтобы в разы лучше прошлого Acer. Здесь меня скорее зацепила цена. По цене этот Xiaomi выходит дешевле, чем Acer, но характеристики мы получаем те же. Другими словами, соотношение цена-характеристики при том же качестве. Но это Xiaomi, а то Acer. Поэтому тут разница скорее в восприятии и авторитетности брендов. И если вы собираете серьезный сетап на игровых девайсах от известных брендов, то монитор от Xiaomi будет смотреться немного неуместно. Но если вы за рациональный подход к покупке, то однозначно стоит брать этот Xiaomi. Чтобы от него отказаться, я не нашел ни одной причины. Ну, кроме той, что указал только что. Ведь здесь у него все те же 165 Гц по DisplayPort, тоже Full HD разрешение. Ну, разве что IPS-матрица немного приличнее по параметрам цветового охвата. Однако видно это только на тестах. Даже при прямом сравнении обоих мониторов еще нужно постараться найти отличия. Но сам факт, цветопередача у Xiaomi за счет этого немного лучше. Зато прекрасно прослеживаются засветы. Их особо долго искать не нужно. Выкрутил яркость на максимум, выключил свет в комнате, открыл черный цвет и наблюдается неравномерность подсветки. Тут, сами понимаете, не самый критичный момент, который во время игры и другой повседневной рутины в глаза не бросается. Поэтому на этот недостаток можно закрыть глаза, по крайней мере в таком бюджетном сегменте. Больше обидно за подставку. Хотелось бы какую-нибудь регулировку из коробки, но тут у нас только наклон. Ну, либо на кронштейн вешать, чтобы как-то крутить-вертеть. А вот у модели на третьем месте, Gigabyte G27Q, есть приятное дополнение в виде регулировки по высоте. Выглядит она, конечно, на любителя. Как по мне, громоздкая и неаккуратная, да и места много занимает. Но это и не офисный моник. Здесь нет места сдержанности и аккуратным линиям. Только гейминг, только хардкор и резня. Также у этого монитора есть парочка USB. Можете подключать девайсы, не протягивая провод до самого системника. Реально удобно, сами посудите. Но основное отличие от прошлого Xiaomi заключается в качестве изображения. И, к сожалению, это не значит, что у монитора вовсе отсутствуют засветы. Ничего подобного. Небольшие, малозаметные, но они есть, и от них никуда не уйти. Черный цвет здесь хороший. Уж точно серым не назовешь. VA-матрица, как по-другому. Но контрастная. Но цветопередача от этого не страдает. Картинка насыщенная, контрастная. Тут даже с IPS не грех сравнить. И опять же, заветные и честные 144 Гц. Не 165, но разница между ними незаметная. Все в совокупности создаст чуть ли не идеальные условия для гейминга, фильмов, работы. На подмоге также есть FreeSync с фликером. Поэтому за усталость глаз не переживайте. Конечно, важно делать перерывы, иначе никакие системы не помогут. Но в ваших руках все, что нужно для приятного использования монитора. Даже на кронштейн монитор вешать не надо. Хотя, если на досуге вы пишете код, регулировка по углу поворота на 180 градусов уж точно будет полезна. Все-таки в вертикальном положении это сильно упрощает работу. И так как в рабочую подборку монитора с подобным функционалом за адекватные деньги я не нашел, решил уделить внимание повороту в этой. На втором месте стоит AOC C27G2U. Как бы странно это не было, но второе место топа я отдал именно за более широкий функционал. Игры играми, но зачем отказываться от лишних опций за те же деньги, когда есть такая возможность? У этого монитора подставка регулируется сразу в трех плоскостях: и по высоте, и по углу наклона, и по углу поворота. Правда, полностью вертикально он не станет, максимум на 30 градусов повернется, но все равно может быть полезным. Также полезны и USB разъемы, которых здесь не 2, а сразу 4, чтобы точно мало не казалось. Как применить, вы знаете. Уточню только, что здесь есть еще пара HDMI и DisplayPort. 27 дюймов, 2К разрешение и 144 Гц. Идеальный баланс. То есть, если вы переживали за пиксельность, детализацию и плавность картинки, то здесь лучше переживать о возможностях железа в ПК. Вытянет ли? Но, надеюсь, вы в нем уверены. Не просто так же подыскивайте себе игровой моник на 27 дюймов. А вот за качество изображения здесь отвечает все та же VA-матрица. Как бы кто ее не любил, но главным и неоспоримым достижением качественной VA-матрицы считается ее переносимость к засветам. То есть они здесь либо отсутствуют, либо минимальны.
И этот монитор как раз тому доказательство. Не скажу, что их здесь вообще нет, но их гораздо меньше, чем на прошлых моделях с IPS. Хотя, конечно, ранее партии этих мониторов очень страдали от засветов чуть ли не по всей площади экрана. Это брак, его покупатели без проблем возвращали. Сейчас же такой проблемы нет. Все равно минимум засветов при практически такой же топовой цветопередаче, как у IPS. Но если кому-то VA так сильно неприятно, то вот так и быть. Модель от LG 27GP850. 2К разрешение, 144 Гц и всемогущая IPS матрица. Правда ради, на фоне прошлых моделей она действительно отличается повышенным диапазоном охватываемых цветов. Но чтобы монитор как-то капитально отличался по цветопередаче, не скажу. Конечное изображение просто не может огорчить. Ну как, если придраться, в любой картинке можно найти косяки. Но если все правильно откалибровать, то и засветы уйдут, и цвета нальются красками. Этим и занялись в LG. По итогу с такими характеристиками матрицы можно смело заниматься цветокором и вообще всем, что требует тонкой работы с оттенками. Не говоря уже об играх. Здесь все прекрасно. И G-Sync с FreeSync для сглаживания картинки в игре. И HDR для более реалистичной цветопередачи. Flicker Free имеется. В общем, глаза будут в надежных руках. Это же касается и внешней части. Монитор выглядит довольно агрессивно. С такой формой поставки еще и с красными линиями. Чисто геймерская история. Подставка только грубоватая, требует много места. Хотя никто не отменял использование кронштейна, поэтому тут каждому свое. Но учтите, она позволяет с коробки регулировать монитор и по углу наклона, и по высоте, и по углу поворота. Поэтому вешать монитор на стену, как по мне, можно только ради экономии места. А в остальном все удобства уже идут в комплекте. Собственно, как и набор портов, состоящий из тройки USB, пара HDMI и DisplayPort. Можно подключать много разных девайсов прямо в монитор и пользоваться с удовольствием. На этом мой рейтинг подошел к концу. Ссылки с актуальными ценами на модели я оставлю в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.